Чому ви їх забираєте взагалі? Є розпорядження міського голови, що вони порушували порядок міста, uh -huh. лежали на, на тертуальній частині і мешали проходу пішоході. Uh -huh. Нам сказали, ми міська служба, сказали прибрати сміття. Не мішало проходу пішоходів. Ясно, представність, будь ласка. Головний інженер комунального підприємства Кіргора Діксан. А звати Василь. Ігор Юрійович Тюрин. Скажіть, будь ласка, для чого прибираються і питаєте начальство. начальство. А кто, ну, автодоровскому начальству а? Автодора? Да. А что вам сказали взагалі? Для чего? Сказали, поразить на КАМАЗ. А чему? вони заважают пешеходам просто, че? Вам просто сказали их забрать, <рожа> да? <рожа> Подчеркну направление, uh -huh. имущество, которое принадлежит топ композиции. Uh, мы арендуем у них плоскостя, в частности, городская организация партии «Удар», где uh -huh мы указываем мнение наших жителей города, что вы против транспортной реформы, которые сегодня были практически уничтожены, я уверен, в этом городской власти. Звезду я извиняюсь, немножко. вы, наверное, выгружать, мы будем их изымать. Выгружать, направлять в НДКЦ. А куда вы 6 -6. хотите забрать наши сетилайты? Ту композицию? Нет, композиции. только два. На НДКС На... УВС Куранского области, которые повреждены для направления экспертизы. Но я знаю, что утром была экспертиза, которая уже и... полностью все поснимала и все записала. Мы проводили, да, мы И теперь хотите просто их изъять и забрать в милицию? Я правила? не следователь, я не взял, я не могу дать. не прибыл, нас был выклык. Да. Все... да. На пошкоджение майна. Да. Мы выехали, Попитали людей по даному факту. Ріше он може сказати. А ви изимаетесь. А, а, -а чему? А чому вони знаходяться в КАМАЗі, Якби? ну це крадіжка це якась. Це не наша вказівка. А то, що ви в КамАЗ загрузили, ворують, де ваша робота? Чому ви нашу... допустили для оценки? Для, для оцінки. оцінки? А коли загрузили возле гостиница ви вы это не дозволили це зробити? А скажіть, будь ласка, куди ви сіті-лайти везете? Для чого ви погрозили свою машину? Головний інженер сказав. Сказав інженер головний. А кому вони належать? А я откуда. Тобто... Я... Тобто... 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 Мені тобто... головний інженер сказав, щоб я приїхав, забрав. Я приїхав, вони почали наші нашли. А ви з дорожної служби, так? Да? Да. Ясно. А часто так приходиться грузити це, це, тобто... раз. Перший раз? раз? А куди ви їх мали везти? Ну, кажу, скажу. А, ще не казав куди, так? Да? Зрозуміло. Ясно, дякую. Сліди пошкодження раз, і інші сліди, які вони мають. Для того, щоб ми могли провести певні слідчі дії по справі, попроваджені, нам потрібно дане майно, входів місце подія. Ті предмети, які не пошкоджені, ми ж їх не вилучаємо. Чому? Тому що на них немає об'єктивної слідової інформації. Вони тільки були повалені і їх поставили назад. Все, ми їх не вилучаємо. Ми вивчаємо тільки ті предмети і речі, які мають по справі доказову базу. Все. Ми вивчаємо їх для того, щоб нам можна було провести товарозначний протестів, встановлення вартості, пошкодження, для того, щоб потім тому майбутньому ваші юрист чи ви себе мали право могли заявити цю війну позов. На відшкодування вам фендер збитків. Я еще раз почему? Это вы частное имущество. Права, вон директор композиции. Вот, Я да. Вот. Валентина! Я... Покажите документы, расскажите, что это собственность в композиции. Понимаете, в чем дело? Ну, я просто хочу. Находится здесь. Пожалуйста, подойдите задайте вопрос соответствующий. Да. Подожди, так, не ну, ложите. Так, сейчас позвоню, Давай. Через пару минут вы Это можете... Наша собственность. Ну, комиссия она лежит на моем камАЗе это моя собственность когда покажите вы забирали вы не спрашивали сейчас покажите что? бумаги Покажем. соответствующие органы так еще давай так один ко мне

Оценить, по новому делу по оцените там. Сейчас мы унесем на место и устанавливаем. Властный цветов композиции на это есть будет. На вылучение сети лайта. Подождите, уже стоит. Документы не предъявляли, что то она властная данной композиции. Так, я так понимаю, что вы получили четкий приказ не пропускать. Я вас правильно понял? Следующий доказ, он а где вы были, когда носит ты сетевает ломать? Где вы были? Я спрашиваю, сколько депутат уже. Вот депутат Горсов, где вы были? На работе. были? Ваша работа видна. Вот несут нашу собственность. Я не патрулирую, я не должен патрулировать А, и будут снимать уже. Ну, сейчас. Чего? не надо.